Ну, так, ну, я вижу вот огонек, да? Я проснулся, вот вижу огонек. Что дальше? Ну чё, ты видишь огонек, огонек, наверное, может быть, видит тебя, да. Угу. Огонек видит меня, я вижу его. Я говорю ему привет. Огонек, ему пофигу. Он подлетел, он типа отклонился чуть в сторону, и теперь лежит над нашим странником. Угу. Странник. Странник. Алло. Так, что, алло. Я просыпаюсь, да? Вижу эту непонятную светящуюся хрень. Он, ну, И, возможно, может быть, видит тебя. возможно, но это не точно. Может быть, да. Пытаю, ну, пробую осмотреться, что вокруг есть. Пробую Вы найти видите тупо выход. старую вы видите тупо старую срыву, вы лежите прям перед выходом. И типа А, лес, все. Больше ни хрена не видите, в общем-то. Можно даже не кидать. так. Ну а что мы видим вокруг? Лес. Лес, да? Видим огонек. Идем за огоньком, короче. Погнали за огоньком. Он никуда не идет. А, Он Он над сидит возле нами. вас. Он тусуется возле вас. бля, может лутанем? Любой непонятной Вы ситуации понимаете, лутай. что от того дома, в котором вы сидите, осталось две стены, кусочек крыши, под которым вы спали. Мгм. Ну хорошо, в общем, мы пытаемся понять, где мы находимся вообще. Ну, в лесу, я так понял, да? Ну, где этот Вы лес? находитесь в лесу. Ну, ориентиры есть? Кидай. Кидай кубик. Ладно, я кидаю кубик, что я нахожу. Ты видишь где-то вдалеке, прям очень вдалеке, знаешь, так, где-то на другом конце карты, фейерверк, Угу. Фейерверк, да? да. Ну, бля, ну, блядь, это единственный наш ориентир, короче. Это как, знаешь, по звездам гадать, короче, где мы находимся, короче. Давай попробуем пойти туда. Вы идете на фейерверк, Погнали Ну, на что нам фейерверк. делать? вам туда пешим очень долго идти. Ну, бля, ну, нам терять нечего. Ну, по пути мы явно что-то найдем. Да. Но вы идете в сторону фейерверка. Ну, идем. Случайное событие. Come back, motherfucker, you naughty man. Just come back, motherfucker. Лёха, Ладно, По-моему, сейчас все ладно. закончится. нет, Этого не ожидал. наоборот, как раз все наоборот действует. А, Короче, огонек типа, типа подлетает типа перед вами и такой останавливается, типа, пытается вас остановить. Ну хорошо, мы останавливаемся. Он такой, типа, немножко потрясся в воздухе, знаешь, мандраж, и, короче, полетел в сторону, типа, вправо от вас. за ним. За ним. Вы такие летите за идете за огоньком где-то минут, ну, наверное, 15 вы за ним идете. Угу. Вы, короче, видите какой-то, ну, очень сильный ненатуральный холм. Огонек такой облетает этот холм немножко, и вы видите вход. Сейчас, погоди-ка, я вот сейчас на этом моменте. Двадцатка, ё-моё, мне сейчас вам лут выдавать, ё-моё. Слушай, Андрюха, Что? сильно много вопросов по поводу наркоманского огонька. Нет. Ну туда все отлично. Ну, огонек, огонек. Подумаешь. Да в данном случае, в данной ситуации моего персонажа это не шибко удивляет. Ну да, рядом с тобой нежить, ты сам ни хрена не помнишь, чё тебе Так, ну ещё все, удивишь. я типа сел кушать. Вы видите, короче, с другой стороны холма такой заросший, короче, заросшую каменную стену. Ага. Интересно. Типа она вся потресканная, уже заросшая, раз по 10. Подхожу к ней. Подходишь к стене. Стена остается на месте. Я ее трогаю. Ты трогаешь стену и понимаешь, что это камень. Ты понимаешь, что это стена из камня, Коля. Угу. Но ты чувствуешь, что она ну очень нестойкая.
Мгм. Ну хорошо, типа, надо ее пнуть, да? Давай, Коль, кидай. Сука. Блядь, сука, я со всей дури ее пинаю просто, давай. Расскажи мне, блядь. Блядь, да ёб твою мать. Сука. Она такой в меня? Стена падает на тебя. Кинь-ка, И вот что тупо, я... Коль, на тебя упало несколько кирпичей с верхней части стены. Мгм. У тебя с головы как бы кровь не идет, но она бы шла, если бы ты был жив. Тебе очень плохо, Коля. Ты только даже присел такой, ой, дайте мне 5 минут отдохнуть. Стена все еще стоит. Да. Я- Пробую я- вынести эту стену. М. Чё-то... Вы что-то слишком слабый, вы не можете вынести эту стену. Блядь. Огонек, короче, ладно, хрен с вами. Огонек тупо пролетает в кирпич выпавший. Коля на голову. Такой. Вы слышите такой пух. И стена падает в вашу сторону. Пацаны, стена падает, вам бы сейчас не молчать, а отбегать. Ну, короче, уклоняюсь. Да. Я мастер уклонений, так я знаю, как бы. Странник Да, уклоняется. я думаю, ну, Ладно, странник уклонился от падающей стены. Коля, Коль, тебе ноги прижало стеной. Бля. Коль, ты понимаешь, что у тебя как бы... У тебя на ногах завал. Ты как бы не особо боль чувствуешь, потому что как бы это не очень больно. Ну просто тебе не пошевелиться. Ну, я как бы разгребаю завал. Кидай, Коль. Давай. Ты не можешь. Тебя, короче, Я- контузило кирпичом по башке. я пытаюсь вытащить этого наркомана. Давай. И у тебя не получается. Подходит огонек. Такой пух. Огонек случайно взорвал ногу Коли. Мгм. Он такой, знаете, приунул немножко. Такой, а Коля тем временем больно. Очень. Пацаны, это трендит. Что ты хотел нас двое? Ты думал, все будет так просто? Коля, понимаешь, типа, вы даже не то что с врагами, со стеной можете. Короче, огонек взял яйца в кулак. И такой, попытка номер 2. Сказал, попытка номер 2. Алё, кидайся. Короче, огонек вытаскивает тебя, Коль, но у тебя очень сильно болят ноги. Слышь, Коль, Я слышу. на удивление, ты контуженный. Блин, я просто сейчас осматриваюсь. Что Ты я видишь, что внутри темно. Внутри И темно. вот, конечно, попадает чуть-чуть солнечный свет, но там темно. Туда, короче, такой подлетает огонек и такой свечу. Он тупо Смотрим. светит. Коля, кидай, смотри. Лёш, я понимаю, конечно, все, да, как бы Давай лучше дадим тебе перерыв в минуту. Не, Коль, это тебе не легендарный шмот. Так что не нужен мне перерыв. Слышь, Коль? Или он уже ушел? Он уже ушел. Странник, кидай. Хорошо. Намат. Так, странник-то у нас... Кто у нас есть? Я здесь, что там? Короче, Коль. Ты у нас кто еще раз по классу? Я У нас вурдалак. нет. Ты, короче, находишь себе перчатки с когтями. То есть, знаешь, такие железные перчатки с когтями. И ты видишь 2 зеленых сундука. А странник находит стальную булаву. Это, короче, такое темное помещение, типа, где просто вы видите, что все покрыто пылью. И, знаете, все проходы сделаны, короче, это, короче, было, как это правильно сказать,
Ныкалка гномов. Нычка гномов тупо. Мгм. Так, ну понял, хорошо. А чем мы клинки, чем мы когти дают? Ты просто можешь атаковать ими, не теряя своих дебафов. Типа, если будешь просто бить оружием, то у тебя не будет работать твоя активка. Типа, когти у них повышенный урон. Типа, и они еще позволяют тебе, типа, хилиться за счет этого. То есть отвратить блоки и прочее. Мгм. То есть они как бы оружие и броня. Мгм. А от стальной булавы какой плюс идет? Или нету? Остальная булава это у тебя просто оружие, знакомься. У тебя щит Всё деревянная, крышка бочки. А, ну ладно. Коль, ну согласись, крышка бочки это круто. Это сильно. Крышка бочки это мощно. Это мечта. Да, ну короче, вы видите два зеленых сундука. Ну, открываем. Давай, я лутану. И теперь ты лутай. Да помогут мне боги рандома? Бля! Я... Не, ну как бы, знаешь, год ролл с тобой, как бы. Бля, вот теперь я, пожалуй, отойду. Не, Коль, серьезно, что можешь в зеленом сундуке на 20-ку пробовать? Ну это типа сундук зелья. Лех, я эту механику уже продумал на 20-ку. А вот я нет, ладно, погоди, я пойду. А, ты придумаешь, что там для твоего мира это дело? Это, слушай, Андрюх, Чего? это, как бы, охуеть. Абсолютно с тобой согласен, Коль. Я это записал просто, это было прям четко. Это вот одна из тех самых немногих ситуаций, когда это работает. Это вообще очень редко работает. Оттого это и смешнее. Леха в замешательстве. Потому что зеленые сундуки, как бы сказать, в них, ну, их никто не кидал на 20 еще ни разу. То есть ты первый игрок, который кинул вообще зеленый сундук на 20. А, Мгм. неплохо. Сижу, мяско с яичницей ем. У меня просто шейка была. Решил такой захомячить. Стандартная ситуация, когда выпадает 20-ка в неожиданный момент. Я отхожу, когда у кого-то 20-ки, Лех тоже отходит. Ну, потому что ты всегда думаешь, да не может там 20-ка выпасть. Пересматривает. Ну, не может. Зеленые сундуки, в чем их прикол, это одноразовые предметы. Это типа зелий. Так, господа, алкоголики и тунеядцы. М? Коля, ты находишь такое, знаешь, ты открываешь сундук, и ты видишь там зелье под дно.
Мгм. А он такой, знаешь, поскольку оно одно, он такой, знаешь, как это, отшельник, знаешь, такой, причем зелье в плаще. М. Она такая смотрит на тебя, смотрит на, ну и ладно, типа, вообще А я пофиг. смотрю на него. А, она смотрит на тебя, ты смотришь на него. Типа, она Нахера такая на буду тебя безумен. посмотрела, вообще пофигу. А если я тебя выпью? Он такой, он попытался на тебя плюнуть, но понял, что помешало это, бутылек. Она, короче, черного цвета, в черном плаще и капюшоне, короче. Дуберс на минималках. Короче, странник. Ты видишь сундук, в нем зелень, не знаю, 10. Типа, там они что-то сидят, базарят между собой, такие на тебя глаза подняли. Типа, ё-моё, пацаны, нам хана. По-моему, такое недавно уже где-то было. Они, короче, такие, бежим! И поняли, что бежать-то нельзя, они зелье. Им никак не убежать, они такие, знаешь, подумали минутку такие. Бля. Спалили пати. Ну, короче, ты видишь, типа, разноцветные зелья, прям трындец, их там цветов, наверное, 5. И одно зелье среди них сильно выделяется. В этом зелье, типа, не просто жидкость, а еще какой-то предмет. То есть там такой камушек. Само зелье прозрачное, и в нем плавает красный камушек. Остальные зелья такие, типа, вы растерялись, что делать, что делать? Ну вот, знакомьтесь, это ваше зелье. Мгм. Я спрашиваю своего зелья, ты зелье чего? Он такой, знаешь, на тебя посмотрел, знаешь, таким пронзающим, страшным взглядом. Он пытается тебя запугать взглядом. Бля, давай я кину больше его. Кидай. Сука, мне страшно. Коль, тебе страшно. Понимаешь, зелье напугало нежить. Он такой говорит, просто положи меня в карман, и все. Понял. Хорошо. Ты просто положил ее в карман, и все. Как бы Ну, как бы он логично. сидит, Почему нет? там что-то сам с собой бубнит. Ну, в общем-то, да ладно. Странник. Так, Я в этом случае использую, типа, по порядку рассчитайся. это слишком длинно будет. Э, Так, ну, пытаюсь узнать у них, кто они такие. И чё вот это вот там за такой выделяющийся тип с камнем внутри. Короче, двое таких рядом стоящих чувака розового цвета, они такие, мы зелье лечения, здорово, только не пей, закопаю, Записывай. Записывай, записывай. записывай. Коль, ну тебе зельем повезло больше всего, тебя зелье запугало. Понимаешь, Коль, тебе страшно доставать это зелье. Типа, ну, у странника же тебе мы зелье лечения, здорово, только не пей. Здорово, Такие, ну. два рядом Ближайшие, стоящих. ближайшие много часов явно не буду. Он такой, типа, еще два рядом стоящих зелья, такие, знаешь, голубого цвета. Мы зелье противоядие, уникальные, здорово. Только не пей, попробуй только. Записываешь? Да. Еще два зелья такие. Мы зелье яда. Не зелье, мы яды. Еще два зелья, короче. Мы зелье рандома. То есть, типа, они неизвестного эффекта. Я понимаю, там очень весело будет с ними. Одно зелье, типа такое. Я зелье стальной кожи. Записал? Да. Он такой,
не пей, статуей станешь. И одно зелье такое на тебя смотрит и говорит тебе, вот смотри, сейчас ты берешь меня в руки, открываешь меня и достаешь из меня вот эту вот плавающую хренотень, понял? Да. Не пилишь Давай. зельем. Впинает их больше. Он тупо выталкивает, типа, вот этот вот камушек на поверхность типа, бутылька, чтобы ты мог взять его, типа, и там само зелье. Он такой, забери эту хрень у меня, быстро. Забираю. Он такой, ну теперь думаю, я могу представить. Я зелье, нейтрализующие магические эффекты. То есть, если ты меня выпьешь, то как бы толку от этого не будет, но ты можешь поместить в меня какие-то маленькие объекты, и я смогу удерживать их силу. И этот бутылек, причем довольно-таки большой. Типа, он больше остальных зелий. То есть туда можно положить что-то примерно с мизинец. Может, безымянный палец. И все таки знаешь, на него смотрят, блин, его точно не выпьют. Она съест. Ну, она. Ты, короче, смотришь на этот красный камушек у тебя в руке. Зелье смотрит на тебя. Смотри, короче, вот эта вот хренотень. Я тебе могу сказать, что это? Но я тебе не скажу, что это. Ага. И чё? Не, вы можете попробовать, типа, потрясти его, и может тогда, типа, у него закроется голова, и он скажет вам. Нет, Ну, трясти его не попытка. надо. Да его не надо Нет. трясти, не стоит. Не стоит. Трясти оно выльется. Это Не, типа, такой закрыть и закон. потрясти. Не, зная то, что там было до этого, я уверен, то, что оно выльется все. Почему? Тупо закрыть крышку и потрясти, типа, ему ничего от этого не будет, он не вылез. Ну ладно, хорошо. Рольней странник. Да, странник ролей. Ладно, попытка. В этот раз боги рандома мне не смогут помочь, поэтому надо стараться своими силами. А своих сил нету. Короче, типа, зелье из Колиного кармана такое, типа, говори, не выпендривайся. Хоп, ну устрашение. Ладно. Типа, зелье такое, да хрен с вами. Он, короче, говорит, смотри, вот это вот, этот красный камушек, это философский камень. Он такой, я не думаю, что ты у нас сильно знаком с алхимией и прочей темой, но он такой, знаешь, посмотрел на огонек сверху. Так, ё-моё, это что такое? Короче, огонек подлетел к твоей руке, типа, с красным камнем, и такой, близко такой находится к камню. Очень близко. Типа, знаешь, типа, он повернулся, так, типа, посмотрел на тебя, посмотрел на камень. Типа, ну, как визуально. Что дальше? Он продолжает смотреть на тебя и смотреть на камень. Так, я так понимаю, этот огонек хочет от меня этот камень. Он явно что-то хочет. Ладно, я думаю, это хороший огонек. Я камнем все равно воспользоваться не смогу, потому что не хватит знаний. За что, типа, подношу его к огоньку. Огонек такой, съел камень. У огонька появились глаза. Он такой посмотрел на тебя. Такой, типа, кивнул. Сел тебе на голову. Он стал более-менее осязаемым, кстати. То есть теперь это не огонек, это как сгусток какого-то говна летающего. Но он все еще светится. Он сел тебе на голову, тебе тепло. Зелья такие, все, убери нас назад и забудь про нас. Ну ладно, давай их уберем. Так, кстати, насчет огонька, Паническая атака зелий. Не получилось. Так, в общем, мы их убираем, да?
Так, убираем. а насчет философского камня и этого шарика, я думаю, то, что надо как-то и взаимодействовать все это дело. Ну, у него глаза появились, он стал осязаемым. Теперь он еще может издавать звуки типа динь. Динь. Динь-динь. А, ну, хорошо. Он пойдет за нами, интересно, пошли куда-нибудь. Вы идете куда-нибудь? Да. Да. Вы идете куда-нибудь. И огонек типа сидит на голове у странника. Хорошо, мы идем. Так. Стоять. Он все еще сидит на голове у странника. Так, я попробую спросить, может, он знает, где находится какое-нибудь поселение. Он такой динь-динь-динь, такой слетает с твоей головы и типа отлетает в пару метров от тебя и типа глазами смотрит туда. Ну, хорошо, значит, нам нужно Идем туда, куда он указывает. Идем. Короче, пацаны, вы еще находились где-то вот тут вот. Покажи еще раз, Лех. Ага, все, Продолжает. вижу. Огонек вас ведет вот сюда. Все увидели, куда огонек вас Да, ведет? да, да. Да. Я просто не могу прочитать это название, потому что оно слишком как-то размыто написано. Элханил или что-то. Эдхани... Эдха... ПП какой-то. Последние две это И. А, По-моему, а, это Элу... Элханил. не, Элуанид. Короче, Элуанид, он город. Элуанид, Элуанид. Да, Возможно. все, Короче, он вас ведет туда, типа, в Элуанил. хорошо. Коль, ты хоть раз этот город использовал? Нет. Не, ну как сказать, он был как бы, да, но как бы нет, не использовал. В основном это Странник. некрополь. Странник, у тебя есть капюшон? У меня. Да. Вот это вот шкура, которая она с капюшоном. Ну, короче, огонек сел тебе в капюшон. Нормально. Ему удобно. Ну вот, мы идем туда. Вы к вечеру добрались до города. То есть уже начинает темнеть потихоньку. Что мы видим? Вы видите обычный небольшой городишко. Типа, суматоха какая-то, ну, все в пределах нормы. Ну хорошо, значит мы идем. Так, ну раз мы пришли в город, нам нужно найти какое-нибудь здание, да? Как по мне, у нас есть, наверное, два варианта. Таверна или ратуша. Давай в ратушу. Ищем ратушу. Идем туда. Залетаем в ратушу. Вы заходите в ратушу. Два охранника на входе такие вас стопают, типа, кто такие еще, что хотите? Мы пришли сюда для того, чтобы выполнять задание. Мы авантюристы. Он такой смотрит на вурдалака, у которого челюсть отвисла. Смотрит на орка, который, знаешь, с такими растерянными глазами, типа, чё? Чё, кого? Да, кого сейчас только сюда не заносит. Он, короче, так, знаешь, вас осматривает. Такой хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Такой посмотрел, ну, зелье, хрен с ним. Такой, типа, заглядывает в капюшон страннику, так, это еще что за хрень? Сам не знаю. Огнев такой подлетает. Такой, тысячу в лоб стражнику и такой назад. В этот сел. В капюшон. Чего? Гроза странников. Стражников. Стражников. Да. А стражник такой, типа, так, это что сейчас было? Так, я высовываю своего, короче. Он пугает его. Давай, погоди. Ты высовываешь зелье, а он пытается запугать стражника. Шакин. Зелье пугает. Это не надо. Коля, я вот тебе даю. Смотри. Стражник пугает его, зелье в ответ. Денег. Зелье напугано. Это чего? Это микрофон. Нет, как бы зелье не напугано, зелье заткнулось и сидит, не высовывается. Что может быть лучше? Он такой, ладно, хрен с вами, проходите. Ты только эту красную хренотень при себе держи. Стараюсь. Ну хорошо, так, мы проходим. Коль, твое зелье начало что-то непонятно говорить у тебя в кармане. По-моему, его это беспокоит.
Ну, короче, вы заходите в ратушу, вы видите, типа, типичную ратушу, только что-то там народу вообще нема. То есть там только мужик за стойкой и все. Угу. Подходим к мужику за стойкой, спрашиваем у него, чем он там занят. Я сижу, листочки подписываю. М. У вас не будет заданий? Задание. Так посмотрел на тебя, посмотрел на твоего спутника, так. Упырь с отвисшей челюстью и удивленный орк. Ой, где все нормальные искатели приключений, ё-моё. Он такой, ща что-нибудь подыщем вам.